Георгий Свиридов. Метель. Музыкальные иллюстрации к одноименной повести Пушкина. В 1964 году советскому композитору Георгию Свиридову поступило предложение написать музыку к художественному фильму «Метель» на сюжет одноименной повести Пушкина. Вдохновившись образом пушкинской провинциальной России, композитор приступил к работе. Музыка была написана уже через несколько месяцев и стала очень популярной. Ее часто можно было услышать на радио и на телевидении. Именно поэтому спустя 9 лет Свиридов решил сделать редакцию партитуры. Так, в 1974 году появилось самостоятельное произведение «Сюита», получившее название «Музыкальные иллюстрации к повести Александра Сергеевича Пушкина «Метель». Это небольшая история о русской жизни и русском человеке, о том, как неразрывно связаны человек и природа. Действие повести происходит в России во время войны 1812 года. Молодая девушка Маша, начитавшись французских романов, решает бежать из дома со своим возлюбленным Владимиром. Родители Маши запрещают ей даже думать об этом небогатом армейском прапорщике, и влюбленные решают тайно обвенчаться. В назначенный день поднимается ужасная метель. Заблудившись, Владимир не успевает приехать вовремя к часовне. Разыгравшаяся вьюга приводит туда другого молодого человека. Все принимают его за жениха и венчают с молодой невестой. Измученная ожиданием и тревожными мыслями Маша лишь в конце обряда венчания понимает, что вышла замуж за другого. Так, волею судьбы, жизнь троих молодых людей, Марии Гавриловны, Владимира и случайного незнакомца, в один и тот же вечер поворачивается вспять. Что же стало тому виной? Каприз природы или что-то иное? Обо всем расскажет музыка. Сюита начинается пьесой «Тройка». Эпиграфом к ней звучат строки Жуковского. «Кони мчатся по буграм, топчут снег глубокой. Вот в сторонке Божий храм виден одинокой. В круг метелица кругом, снег валит клоками. Черный вран, свистя крылом, вьется над санями. Вещий стон гласит печаль, кони торопливы, чутко смотрят в темную даль, воздымая гривы». Образ тройки резвых коней в отечественной культуре XIX века является символом широкой русской души. Чувства у русского человека часто берут верх над разумом. Так и случилось с героями повести Пушкина. Их необдуманные и недальновидные поступки, их мятежность и безрассудство – вот что становится причиной этой непроглядной метели.
Неотъемлемой частью дворянского быта в XIX веке были балы, особенно в провинции. Это было почти единственное развлечение. Там можно было встретиться с соседями, развлечься. На балах молодые люди знакомились друг с другом. Там же зарождались первые чувства. Видимо, первая встреча Маши и Владимира произошла именно на балу. Пьеса «Вальс» с первых звуков вводит в атмосферу праздника. Мы представляем подъезжающие к дому кареты, ярко освещенный зал и кружащие под музыку пары. Следующая пьеса переносит нас в маленькую деревенскую часовню, где проходит обряд венчания. Таинство брака – это торжественное событие, однако музыка этой пьесы звучит трепетно, сумрачно. В эпизоде венчания появляется третий герой повести – незнакомец, ставший случайным мужем Маши. Я вошел в церковь, слабо освещенную 2 или 3 свечами. Девушка сидела на лавочке в темном углу церкви, другая терла ей виски. Старый священник подошел ко мне с вопросом: «Прикажете начинать?» «Начинайте, начинайте, батюшка», – отвечал я рассеянно. Девушку подняли. Она показалась мне не дурна. Непонятная, непростительная ветреность. Я стал подле нее перед налоем. Священник торопился. 3 мужчин и горничная поддерживали невесту и были заняты только ею. Нас обвенчали.
Проходит время. В России заканчивается война 1812 года. Следующая пьеса ярко передает атмосферу послевоенного времени. В музыке марша жизнерадостность, упоение победой, ликование и молодость. Особенно горячо заезжих офицеров встречают в провинциальных городах. Женщины, русские женщины были тогда бесподобны. Обыкновенная холодность их исчезла. Восторг их был истинно упоительным. Когда, встречая победителей, кричали они «Ура!» и в воздух чепчики бросали. В это время по соседству с Марией Гавриловной останавливается молодой офицер Бурмин. Между молодыми людьми возникает взаимный интерес, который постепенно перерастает в пылкое чувство. Но что же мешает молодому офицеру сделать решительный шаг и объясниться? Романс – лирическая кульминация сюиты «Метель». Бурмин признается Маше в любви и рассказывает ей свою тайну. «Я женат», – продолжал Бурмин. «Я женат уже 4-й год и не знаю, кто моя жена и где она, и должен ли свидеться с нею когда-нибудь. Не знаю, как зовут деревню, где я венчался, не помню, с которой станции поехал. В то время я так мало полагал важности в преступной моей проказе, что, отъехав от церкви, заснул и проснулся на другой день поутру на 3-й уже станции. Так что я не имею и надежды отыскать ту, над которой подшутил я так жестоко, и которая теперь так жестоко отомщена». «Боже мой!» – сказала Мария Гавриловна, схватив его руку. «Так это были вы, и вы не узнаете меня?» Бурмин побледнел и бросился к ее ногам.
Музыка заключительной пьесы «Зимняя дорога» возвращает нас к началу сюиты. Музыкальная тема значительно изменилась. Она стала более спокойной и умиротворенной. Герои повести повзрослели, метель в их душе утихла. Теперь перед ними ясная зимняя дорога.